отправляемся к Саре. Я знаю, я уже выхожу. Эмбер, ты пришла помочь нам разобраться с делами Джин? Да, зачистить дороги от хиличуров и обеспечить безопасные поставки продуктов в город. Звучит как работа для скаута Ордов Авониус. Сара, ну перестань волноваться, я же скаут, я не разочарую тебя. Не пойми меня неправильно, я не сомневаюсь в твоих способностях, я просто в шоке от того, сколько у меня заказов. Вот новый заказ, огромный банкет или что-то вроде того. Тебе нужна моя помощь. Серьезно, ты умеешь готовить? Шикарно, ты просто спасла хорошего охотника. Ну вот, украла у меня всю славу. Помоги. Посмотри, вот этот заказ. Начни со сбора ингредиентов. Ты уверен, что Алиса умеет готовить? Может, получится что-то несъедобное? Сейчас нам не до стремления к совершенству. Хороший охотник на грани закрытия. А мы должны спасти его. На грани закрытия? Для этого блюда понадобится 30 сотках сахарка и 3 порции мяса птицы. Теперь за дело. И ты тоже, Эмбер, я буду ждать здесь. Ладно. Так, я бы лучше подраться сходила, чем бегать за ингредиентами. Так, но у нас ингредиенты есть уже. Да, мы сдаем ингредиенты. И нам их даже хватает. Да, все готово. Что у нас дальше? Цыпленок в медовом соусе. Такими темпами Алиса станет помощником шеф-повара. Если хочешь спасти хороший охотник, то подавай это блюдо горячим. Так. Ну, у нас опять все на месте. Я надеюсь. Да. У нас все есть. Отдать. Цыпленок в медовом соусе готов. Пахнет просто божественно. Исполнение уровня шеф-повара. Переходим к следующему заказу. Медовое мясо с морковкой. Традиционное манштатское угощение, все верно? Это одно из фирменных блюд хорошего охотника. Вратарь всегда заказывает у нас сладкое мясо с морковкой. Давай я научу тебя, как его готовить. Так вот, ты запросто научишь нас готовить фирменное блюдо хорошего охотника? Я сочту за честь поделиться рецептом с таким талантливым поваром, как ты. Как только медовое мясо с морковкой будет готово, неси его сюда. О, мы получили рецепт. И попытаемся приготовить. Может быть, у нас даже все компоненты есть сразу. Изучить. Так, где он там? Нету. Не хватает сахара. Нет, всего хватает. Даже не надо ждать. Он у нас уже был припасен. Так, теперь должно получиться. Где оно? Вот оно.
Ну, приготовим еще, чтобы было в запасе. Все, больше нет компонентов. Отдаем Саре. О, ты правда сама это готовила? Да ты просто шеф-повар. На этом все. Спасибо за помощь, Эмбер. Позаботься об остальном. Если тебе надоест быть искателем приключений, ты всегда можешь рассчитывать на место повара в хорошем охотнике. Задание выполнено. А нам надо вернуться к Джин и Барбаре. И я опять не успеваю читать, что говорит Пайман в процессе. Барбара, мы вернулись. С возвращением, должно быть, вы очень устали. Как себя чувствует Джин? Джин пришла в себя, но она по-прежнему очень слаба, правда? Пойдем поговорим с ней. Она только что покинула собор. Я пыталась уговорить ее остаться, но она даже не стала меня слушать. Сказала, что хочет подышать свежим воздухом. Наверное, снова пошла к леди Винессе. К леди Винессе? К огромному дереву в долине ветров. Это место посвящено леди Винессе, герою Манштата. В тяжелые минуты Джин всегда ищет совета у Винессы. Это очень личное. Барбара, откуда ты так хорошо знаешь Джин? Она сама рассказала мне об этом перед тем, как уйти. Она еще не полностью восстановилась, верно? Я переживаю за нее, но у меня очень много работы в соборе. Не переживай, мы возьмем это на себя. Теперь я спокойна за судьбу Джин. Да хранит вас Барбатос. Направляемся к дереву в поисках Джин. Леди Винесса, надеюсь, ты все еще покровительствуешь Манштату. Не знаю, смогла ли я и все остальные соблюсти твои заветы и стать сильнее ради тебя. Джин, ты в порядке? Мне уже намного лучше. Не ожидала вас тут встретить. Ты уверена, что тебе лучше? Если честно, выглядишь ты неважно. Может быть, тебе немного отдохнуть?
Ты всегда можешь положиться на верных рыцарей. Oh, thank you. Спасибо вам. That means a lot Мне to me. очень приятно это Hearing слышать. that Ваша boosts my поддержка много spirits. значит для меня. But I must find a way to cope Но я with сама minor должна setbacks like справляться this с on my такими own. маленькими неприятностями, иначе Otherwise, какой how из can меня I be the защитник Манштата? protector that Mondstadt needs me to be? Вот Винесса была Protector that настоящим Vanessa was. защитником. You truly revere Vanessa, Джин во huh? всем равняется на Винессу. I do. Да, Винесса была первым Vanessa was the магистром. first grandmaster, a kind Доброй, yet но formidable настойчивой woman. женщиной. Я I have хочу always hoped to follow in быть her похожей на footsteps. нее. As the Lion Fang Knight, she courageously Как overthrew the рыцарь Львиный oppressive ruling Клык, она aristocracy of her time. свергла Then правление she founded the аристократов, Knights of затем рыцаря Favonius Дуванчик and became known as the основала, Dandelion Knight, spreading grace and затем как compassion рыцаря throughout the Дуванчик land. основала Орду Фавониус. В ее времена повсюду царил мир и благодать. Dandelion Knight? Рыцарь Дуванчик, Isn't that your я title? думал, так называют Джин. Actually, all of the Knights of Favonius masters throughout Рыцарь the ages Одуванчик и have рыцарь inherited the Львиный title Клык of так называли Dandelion Knight магистров or Lion Ордена Fang во Knight. все времена. Oh, that А, makes теперь sense now. понятно. You too want to Джин, be as ты gentle as свирепый the рыцарь Dandelion Львиный Knight, Клык and yet Клык as fierce as the и Lion мирный Fang Одуванчик. Knight. Yes, I know it sounds like a huge honor inheriting both these titles from Vanessa, Для меня это большая честь носить эти титулы вслед за Винессой. but I see it more Но я as a чувствую huge огромную responsibility. ответственность. After all, it is a lot to live up to. Граждане Манштата верят в меня. Но титул рыцаря Дуванчик подходит ей I еще don't think больше. so too. Верно. Huh? Jean? Джин, Who's there? кто здесь? Извиняюсь. Побаливает горло. Поэтому я устрепсился во время записи. Вы все-таки заметили? Finally, an opportunity comes to get rid of the master in a moment of weakness. And then you two show up and ruin everything. Такая шикарная возможность раз и навсегда избавиться от магистра. Вы двое все испортили. How did they know about Jean's condition? Как они узнали о Джин? Choosing this moment to strike is a low blow, even for this Нападать в такой момент очень подло. Даже для них. As long as my name is the Dandelion Knight, Ты не I swear сможешь I shall победить not be благородного defeated рыцаря by such Дуванчика таким despicable- гадким способом. Кажется, пора отсюда сваливать. Opportunity has slipped away. I shall now be slipped. Stop! Постой-ка. After him. За ним. Jean, you're still Джин, ты еще не recovering. восстановилась? Возвращайся в город и отдыхай. No. Не I must пойдет, go я after должна him. его поймать. Jean, you can't Джин, keep ты должна doing беречь this to себя, yourself. доверь погоню нам. I do Я trust доверяю you. вам, но я But to обязана let его an поймать. Fine. Ну, But at ладно, least но let мы us go. пойдем с тобой. Thank you for your Спасибо за understanding. понимание. Я с I радостью will приму вашу graciously accept помощь. your... Так, уровень отряда ниже рекомендуемого. Ну, не так плохо. Ну, Джин у нас сейчас, я так понимаю, все равно будет в отряде. Поэтому возьмем кого-нибудь еще. A walk would be nice.
the hurry? Нет ее. Are you hurt? Осторожно. Darn Проклятые How badly ловушки. are you hurt? Серьезная рана. Я One of my own being не injured собиралась because калечить of... никого из Let me своих. handle this alone. Я сама справлюсь. No, you are in no Не state to handle переживай. this alone. Алиса We не are оставит coming тебя too. одну. Мы с тобой, Джен. Okay, Ладно, для начала but позволь before we move out, мне at least let me исцелить heal всех everyone with my dandelion breeze. одуванчиковым бризом. Thanks. You're Ты просто amazing. супер. Так, вот теперь, да, теперь она у нас в команде. Wind, hear me. Вот так вот, одним ударом. И сразу... Так, отсюда мы пришли, да? Или нет? Нет. И куда дальше? Возможно, я зря никого из лучников не взяла. А, Элой же есть. Так что если там сейчас издалека кого-то надо будет бить, справимся. Только я не понимаю, что делать дальше. Угу. Да, я, наверное, не в ту сторону шла. Появилась. Absorption test. Stand clear. Solidified. This is order. You're stuck now. Ever seen one of these? I swear by my sword. This moment will be frozen. Absorption test. Order guide you. Solidified. Rise. Animal hypostasis emulation. Stand clear. Barbados, guide us. This'll pack a punch. This is a new one. Quake. I will have order. Rise. Quake. Freeze. What's the hurry? Cool it.
Got something for you. Absorption test. This is order. Quake! You're stuck now. Stand clear. I swear by my sword. Crumble! I will have order. Quake! Swirl. Mark 2. Absorption test. Cool it! Missile pack punch. Rise! Order guide you. Так, а как открыть? А, вот они появились. Wind, hear me. This moment will be frozen in time. The hunt is on. Got something for you. Stabilize. Stand clear. Dodge this. I will have order. Cool it. А кто там еще остался? Так, он там ругается. Не буду на него отвлекаться, у нас тут драка. Dodge this. Duplicate frostbite. Хорошо, что взяли с собой Джун-Ли. Гео хорошо бьет их щиты. Cool it. Crumble. I swear by my sword. Missile pack a punch. Unexpected outcome. Dodge this. Barbados, guide us. Rise. This is order. Quake. Thanks to Благодаря Barbara's help, тебе... my condition А, is благодаря better than I заботе thought. Барбары мне стало намного The main лучше. thing is that you're Главное, safe. что ты в безопасности, Now, пора isn't it вернуться time to в get Майнштадт и back to отдохнуть. Yes, I should at Надо least go and thank Barbara поблагодарить again. Барбару за ее I hope заботу и she's not надеюсь, что upset она with me. не сильно на меня злится. Так, и можем забрать сундук. Ну, бежать тут довольно долго. Поэтому... Хотя, не так уж. Можно и пешочком пройтись, собирать цветочки, которые встретятся на пути. Так.
Блин, опять что-то потеряла. Пойдем поможем. Гриб она ищет. Идем дальше. What's the hurry? Master, you finally Магистр returned. наконец-то вернулась. Да хранит вас ветер. Were you Свен, waiting что-то for me? стряслось? Yes, at the Да, Angel Share. вдали ангелов. В Don't общем, worry, ничего it's nothing серьезного, big, но but потасовка в таверне. okay. Даже не I know знаю, I said как it's бы nothing big, выразиться. but all right, how can I put this? Нам нужен действующий They just магистр. Что? Well, if you say so, Что ж, Swan, Свен, I пойдем. will go. Я не могу I should not let подвести the other рыцарей knights ордена. down. It's fine. Now that I have had the Все в chance to порядке, я stretch my чувствую legs, себя I feel намного much. лучше. Oh, great. Thank Отлично. you so. For goodness sake, what is happening to the Да world? что такое Swan used творится? to be the most Свен один из honest самых fellow, now he's достойных dumping парней в things городе. onto Jean. Тоже теперь сваливает все свои проблемы на Джин. Swan was Свен так clearly сильно agitated. нервничает, возможно, Maybe it is an произошло что-то emergency after all. серьезное. Let's go and see Пойдем what this- проверим. Так, куда нам идти? Вон. Вон она, наша точка. Заходим в таверну. Oh, what's all this? Что это такое? It's a thank you party for you. Это благодарственная вечеринка в честь Джин. A thank you party? Благодарственная вечеринка. Jean, when we Мы heard the все news очень about your переживали, illness, we когда were all узнали so о твоей worried about- болезни. We can only imagine how much pressure you must У be under действующего as acting магистра Grand так много Master, and you работы, do so much мы work и all over представить себе не Mondstadt. можем. We thought that since you so rarely take Тебе any так time редко off, удается we'd отдохнуть, take вот this и chance решили to throw you устроить a party. вечеринку. After all, you'll never let us do this once Мы you're back решили at work. воспользоваться моментом. Jean? Джин, Is я... this Джин Jean when покраснела, she's никогда ее такой shy? не видела. It's easy to forget that Джин outside такой of же живой work, человек, как и Jean все is мы. just a normal person, Не like стоит об anyone этом else. забывать. This is just all such a Это surprise. так неожиданно. Thank you, everyone. Спасибо всем, This я really- очень это ценю. Пустяки Well, каждый it's день. nothing compared to the Так amount of много для work нас you do. делаешь. But there are so many things I still need to Да, но у do. меня еще остались незавершенные дела. Fear not. Просто We wanted to make расслабься sure и you could получай relax. So удовольствие. while we were away, Пока тебя we не all было, pitched in мы and закончили finished твои off your work текущие for you. задания все до Do единого. you really? Вы Even the issue серьезно? with the food Проблема с deliveries? доставкой продуктов решена? It was no different from what we see on patrol. A couple Да, of поставки hilichurls. возобновились, Didn't take банда much to get rid of хиличеров them. больше не будет хулиганить на дорогах. And the tax returns? А налоговые I spent so вычеты? much time После doing библиотечной library admin. картотеки A налоговой few more бухгалтерии pieces of кажется paper to такой deal with простой и was really понятной. nothing to worry about. Well, what about Ясно. Margaret's missing И cat? даже кота Маргариты вы нашли. Are you kidding me? Ты действительно переживаешь за котика? That rascally
Маленький принц вернулся к хозяйке в целости и сохранности. Enough already. Да No хватит more уже, thinking about work today. сегодня больше никаких Enjoy мыслей о yourself while работе. you've got the chance. Отдохни, пока есть такая It is возможность. my honor to work Для меня alongside большая you all. честь работать вместе с Praise be вами. for the Animo Archon's Спасибо, guidance. Анна Мархонту, за помощь. Speaking of work, Организовать Must такую have been вечеринку hard work должно to быть put all this непросто. together. Где вы нашли where время? did you Actually, На самом деле, our friend here организатором was the key этой organizer вечеринки была behind Алиса. all of this. А я... See all of this food and Если drink? бы не Алиса, нам бы не хватило made sure it all продуктов arrived на on такой time. роскошный пир. Not only that, but he cooked Кроме each того, one она of these сама beautiful dishes приготовила himself. некоторые из этих блюд. So relax already. There's no Расслабься, need не to be нужно so скромничать. modest. Это много Of course, объясняет. we also have Отдельная Master благодарность Felix to thank господину for the Делюку venue. за Otherwise, we предоставленное would be looking помещение. at quite... Хоть Despite my и initial reluctance to sponsor a не night особо of хотелось Favonius event принимать in any way, рыцарей Орда Фавониус, I, like но, any other как и любой citizen of житель Mondstadt, Манштата, я многим owe обязан Jean Джин. my gratitude for her hard work. Oh, Господин Master Делюк, Diluc. я... All right. Jean's supposed to be taking it easy. Так, Stop не throwing her. наваливайте на Джин, ей надо отдохнуть. Agreed. Согласна, Now, а теперь let the party начнется begin. вечеринка. Всем все понравилось, все хорошо, задание выполнено. А, нет еще. We should join in the fun. Let's go and mingle. Нам надо найти Джин на втором этаже. Let's make sure the woman of the hour doesn't get left out. А как туда пройти? А там вроде бы закрыто. А где есть еще лестница? oh, it А, is you. это вы? Так вот ты где. Yes, I am Да, just. я getting просто some air. вышла подышать свежим воздухом. Uh-oh. Джин, тебя что-то like I тревожит? want to thank you Я again. хочу поблагодарить тебя. На самом деле я сама ничего не знала. Either way, it is good to be Приятно here вот так together with собраться everyone. со всеми вместе. lifted my Мне уже spirits. стало лучше. And it has taught me Сегодня я something. многому научилась. What's that? Чему, например? I am definitely more of a Я dandelion рыцарь knight than a одуванчика, а lion не thing knight. рыцарь львиный клык. The Lion Thing Knight Рыцарь львиный represents клык — это Vanessa's титул, past, a past in which she символизирует fought hard for прошлое Mondstadt. Винессы. Прошлое, в котором за свободу Манштате нужно было But it was the сражаться. Dandelion Knight that represented her hopes for the future. А рыцарь A одуванчик future belonging to символизирует the ее newly надежды на formed мирное Knights of будущее, Favonius. на порядок, хранимый рыцарями Ордена Орда Фавониус. Джин, я уверена, что Винесса тобой I do покордилась. believe that Vanessa watches over us. Я верю, что Whether она from наблюдает high за up нами, above смотрит or на from нас the wind all с around небес us. или парит вокруг нас в форме ветра. Let Да the wind направит lead. нас ветер. The wind. Задание выполнено. И нам за это насыпали камушков. Кому интересно, подписывайтесь. Продолжение обязательно будет. Всем пока.